Привет, пастушка, песенка. Немецкий философ Хайдеггер говорил, что человек – пастух бытия. И мой стишок – пастушка бытия. Служу пастушкою Господа, пасу овечек события, на тучных пастбищах альпийских гор, покрытых свежей сочной травой времени, создаю новые миры, пастушка бытия. Ну, песенка. Привет, пастушка, оставь подушку, уж солнце встало, пора в поля. Паси, пастушка, на сочных травах, в альпийских гор события. События овечки в альпийских горах, события овечки растут на глазах. На сочной траве, на зеленой траве, времени в альпийских горах. На сочной траве, на зеленой траве, времени в альпийских горах. Вставай, пастушка, оставь подушку, тебя встречает дух бытия. Скорее в горы паси овечек, в горах альпийских дух бытия. События овечки в альпийских горах, события овечки растут на глазах. На сочной траве, на зеленой траве, времени в альпийских горах. На сочной траве, на зеленой траве, времени в альпийских горах. Вставай, пастушка!